Добрый день всех приветствую из студии Укралай ТВ. Я Анна Метлев, и мой гость сегодня Николай Спиридонов, политический эксперт, практически консультант. Здравствуйте. Здравствуйте, Николай. добрый день. Не так много людей отваживались за это время, да, поехать на территорию там, оккупированную, и подконтрольную, и вообще там, опасную для перемещения. Мы помним, что Куликов ездил, и после этого даже как-то вот он, но ну, не после этого, может быть, после, но не вследствие этого, как-то он исчез там, со свободы. Да? И, ну, и он сейчас работает, я думаю, что он был на студиях, рассказывал подробно, мы там как-то его расспрашивали, поддерживали, потому что у него было а, все-таки желание какое-то ну, такое человеческое налаживать, даже журналистское, какие-то связи, коммуникации, ну, ничего не получилось. Проходит время, и уже депутат Верховного Совета, да, она сейчас же уже вышла из фракции Матюшина, едет туда, причем как-то пересекает границу, эту ну, разделительную линию, как мы с вами тут понимаем, что тут какой-то казус юридический, но так или иначе вместе с Рубаном, и оказывается прямо под прицелом, как журналисты там говорят и пишут, этих многочисленных камер российских телеканалов, и только оттуда мы узнаем о том, что там происходило с Надеждой Савченко, этот список, она снова такой рукописный, где-то на экране отмелькал, и это серьезно, потому что там есть до 40 человек сидит наших граждан, бойцов и людей, которых там сдержали, ну, по сути, военнопленных, можно сказать, да, в этой тюрьме. И вот, вот этот факт, что он означает в каком-то таком, в смысле, политических резонансов для вас? Так, ну, во-первых, действительно, Савченко вышла из фракции Батьковщины, и более того, она практически сразу после своего приезда пошла с Батьковщиной отдельными курсами. То есть она, то, что она стала в свое время депутатом от партии Батьковщины, это ей помогло вот выйти из тюрьмы и резонанс вокруг нее создать. Но потом практически сразу она заиграла в свою игру. Вот какая это игра. Вот можно его так определить, сформулировать, что это за такая игра. Игра заключается в том, что она делает то, что считает нужным. Вот Но она считает нужным менять пленных. Она их меняет. Она считает нужным ехать на Донбасс, она на Донбасс едет. То есть она фигура, кошка, которая гуляет сама по себе. Угу. И к чему это может привести? Может быть, не только ее, но и вот отношения наши, связанные сказать, с обменом пленов. В зависимости от полученных результатов. Если ей получится кого-то обменять, а ей иногда получается, то история ее оправдает. Если ей ничего не получится, то с некоторой вероятностью нет. Mm. Тогда на нее будут все-таки спущены все собаки, как они, впрочем, и сейчас спущены. Ну да, вот я об этом говорю, что резонанс некий есть, да? Причем большинство. Выступающие сходятся во мнении, что это просто какая-то госизмена, это криминал, это преступление и так далее. Хотя ну, во-первых, если взять восприятие простых людей, я видел некоторые опросы закрытые. То люди простые, особенно в небольших городах и в селах, намного больше поддерживают действия Савченко, чем у нас может создаться впечатление, когда мы смотрим телевизор и читаем Фейсбук. То есть, в Фейсбуке, в телевизоре работает четкая команда фас. Вот э -э Савченко, вот она не права, она агент Кремля, она там предатель Родины и так далее. Простые люди ее больше намного поддерживают. И поддержка среди людей у нее все-таки есть, и она очень значительная. Угу. И, соответственно, нужно смотреть на результаты. Вот она в какой-то степени подталкивает официальную украинскую власть. Официальная украинская власть на пленных уже немножечко забило, ну так грубо говоря, Савченко немножко их подталкивает. Это во-первых. Во-вторых, что касается публикации списков пленных. Она создала для официальной власти неудобства, но в то же время она, скорее всего, помогла пленам на самом деле, потому что когда про пленного четко известно, где он находится, тогда, соответственно, у него возникают шансы на выживание, потому что, по крайней мере, четко понятно, где он. То есть те, кто в плену, на нее обижаться по этому поводу точно не могут. Она им дала шанс выжить. Поэтому вот эта гульная атака на Надежду Викторовну ну, ну мне не нравится, потому что раньше то мы говорили, что вот она голодает, вот она богиня, вот мы ее всей Украиной, всей Европой, всем миром спасаем. Теперь оказывается, что она агент Кремля. И в результате получается, ее еще для полного счастья надо в тюрьму украинскую посадить. А тогда будет э, путь Надежды Савченко от российской тюрьмы до украинской. А вот тогда уже будет полный театр абсурда. Ну, это только если подаст то генеральный прокурор, да? На нее там специальное такое... И поддание, достаточно быстро это все совет. делается. То есть на Масвичука в свое время прокурор подал. И прямо в зале Быстренько прямо в зале его взяли. И вот он там СИЗА прошел, провел несколько месяцев. Тоже по сообщениям прессы едва не умер. На самом деле он там даже лучше стал выглядеть, как ни парадоксально. После СИЗО он как-то и похудел, и как-то так вот он стал. Как ни странно, благотворно на него. Конечно же, Виктор возвращаясь, Вы говорите, что вам здесь уже какая-то поддержка есть среди там сельских жителей украинских и городских что это за ну, может за слои и кто чем люди может быть мотивируют свою поддержку или как как это объяснить можно ну потому что мы получаем вот работая в информационной сфере там вы там работаете на телеканале там читаете Facebook смотрите каналы да, да, а какие-то телеканалы вы получаете немножко искривленную выборку то есть и я то же самое то есть мы мы видим вот активных избучных вот каких-то активистов, журналистов, там экспертов. И в этой среде сейчас 90 ее резко критикуют. Угу. Может быть 95 Но есть же простые люди, которые вот не просто, пользуются Фейсбуком, которые да бойкотируют Фейсбук. В Фейсбуке украинцев может процентов 15 да? но ну, ну, ну не больше. Раньше было 8 процентов. Угу. Им не так массово пользуются. В основном в ВКонтакте, там в Одноклассниках сидят. Вот эти простые люди просто на свой разум оценивают ее действие, что она хочет э, все-таки освободить пленных. И как бы эта цель Ну не может она быть неправильной. Если она хочет освободить, если она хочет обменять, если она хочет прекратить войну, то как бы не бывает бывших, не бывает больших пацифистов, чем, тех, чем те люди, которые войну прошли. Например, один из самых знаменитых паципистов Эрих Мария Ремарк. Так он вот прошел первую мировую войну. После этого на все это посмотрев, он написал там свои бестселлеры «На Западном фронте без перемен» и так далее. Три товарища. И, соответственно, вот Савченко это, это, это человек, который реально видел войну. Угу. И она стала действительно пацифистом, которому все равно, что говорит власть, что говорят фейсбучные хомячки, что говорят активисты. Она просто проводит свою линию, делает то, что считает нужным. Естественно, она очень неудобный, внесистемный, деструктивный игрок, по мнению власти, которого легче всего окрестить агентом Кремля, и даже есть некоторые угрозы для ее безопасности определенные, потому что она игрок очень, скажем так, неудобный. Mm -hmm. А вот об угрозах о безопасности. Я тоже даже спрашивал в студии. Вы думаете, откуда может быть такая угроза или в чем она может выражаться? На эту тему лучше не сильно распространяться, потому что у меня был уже случай с одним политиком, я тоже сказал, что есть угроза для его безопасности, потом мне пришлось пару дней одной компетентной структуре рассказывать, в чем эти угрозы состоят. Не вы ли это угрозы является, Нет, ну я я рассказал свои предположения и так далее, но поскольку нас наверняка слушает СБУ и прокуратура, то я просто этот тезис осторожно выдвинул, что угроза есть. А вот как-то его развивать, ну давайте мягко скажем, что это мое личное предположение, которое где-то чего-то не После такой фразы, скорее всего, ко мне вопросов не возникнет. Тем более, Николай, ее же тоже собираются в СБУ допросить, да? Вот вызвать ее не слышали, это, кажется, объявлял там пресс-секретарь. Конечно, ее допросят. И в СБУ, и в прокуратуре, и везде ее допросят. Я даже не удивлюсь, если ее в тюрьму посадят. Не, ну в тюрьму ее не могут посадить. Я же повторяю, хоть это и быстро делает с Миссиком, но с ней это вряд ли так быстро это удастся сделать, что же нужно. Но вот пока что генеральный прокурор никак не высказывался. Вообще, вы слышали, что он после своего такого отчета о работе прокуратуры говорил по поводу, там, может быть, блокады или ниже Савченко? Как-то он не высказывается. А что Прокурора такое? Савченко я не слышал, чтобы что-то говорил mm -hmm. Юрий Витальевич. Очевидно, у него более стратегических дел хватает. Да, да. Хорошо, то есть, ну как хорошо, не очень хорошо, но это действительно проблема, которую надо еще нам как-то вот дожидаться, как она будет разворачиваться, да? Да, мы должны оценить действия Савченко по ее результатам. Если у нее будут результаты, мы не должны слушать, что нам говорят по телевизору, что кричат активисты. Если она действительно обменяет, если она приблизит наступление мира, то я уверен, что мы, история, все ее оправдают. Если у нее ничего не получится, ну тогда перекочует из российской тюрьмы в тюрьму украинскую, отмотает свой срок и будет дальше заниматься политикой. Что ж делать? Бывают у людей неприятности в жизни.